Ви згадували про те, що в цій інформаційній війні і комунікації, і в поверненні звільнених територій реального, ну не фізичного, а такого типу і ментального, мають брати участь і українські вояки. Так ця теза насправді мене дуже зачепила. Я хотів би, щоб ви більш детально пояснили, що означає меседж про те, що солдат український має перетворитися ще й на соціального працівника. От смотрите. Uh... Военный, он в принципе может на начальном этапе, когда входит в территорию и контролирует, он может обеспечить не только военные функции, но и множество социальных, чуть ли не образовательные. Люди должны сразу почувствовать, что как только освободили село или освободили город, что-то изменилось, но нет еще инфраструктуры. Посмотрите, что получилось со Славянском. Я вот лично был в Славянске сразу после освобождения, и мне было интересно. Пока гуманитарку привезли, там бардак был. Он был бардак не потому, что мы плохие, Украина, а потому что просто только что освободили структур никаких нету, непонятно, кто друзья, кто враги, бегают люди с гранатометами. Как ты завезешь гуманитарку? Военные в этот момент должны заполнять пустоту. Они должны уже начинать пропагандистскую работу, объяснять, что изменится, предупреждать, что будут задержки, обеспечивать какую-то вот эту... Они должны работать социальными работами, работать с бедными, обеспечивать медицинскую помощь, чуть ли не операции проводить, до того, как придет инфраструктура. Вопрос в том, тренированные у нас военные, к сожалению, нет, потому что очень много добровольцев, которые еще вполне могут быть тренированы. И очень много армии не отбирали, а набирали. Т.е. забрали да. всех, кто хотит. У нас одна армия в не очень хорошем состоянии, но она сильно улучшается очень быстро. Но необходимо не забывать о дополнительных функциях, что армия, когда она входит в новое место, она в принципе должна выполнять все функции государства, а не только военные. Вот до того, как государство не сможет восстановить институты.